говорили с мамой о войне, о том, как погибали наши предки, которые не знали обо мне, но за меня врагов разили метко. За то, чтоб я родился на земле, они мечи из ножен вынимали. И с Александром Невским во главе за Русь святую до конца стояли. Кутузов и Раевский в бой вели свои полки на Бородинском поле. Чтоб Пушкина с Гамзатовым могли читать сегодня мы свободно в школе. За то, чтоб я вот так сейчас стоял и говорил на русском перед вами, под Курском, в танке, наш солдат сгорал и бился на Мамаевом кургане. Я не смогу предать былых побед. За этот разговор спасибо маме. Ведь для того, чтоб жить на свете мне, флаг над Рейхстагом поднимали в мае. Сегодня вновь воюем за Донбасс, за Севастополь, за Херсон и Киев, чтоб русскую историю и нас самих враги не отменили. В тот день земля рванула в небо, от грохота застыла в жилах кровь. Июнь цветастый сразу канул в небо, и смерть вдруг оттеснила жизнь, любовь. Надели гимнастерки и шинели. Вчерашние мальчишки цвет страну. Девчонки на прощание песни пели. Желали выжить в этот грозный час войны. Война как ком катилась по дорогам, неся разруху, голод, смерть и боль. Осталось их живых совсем немного, проживших самый первый бой. В атаку шли за правду, за отчизну, за мир, за мать с отцом, за добрый дом, за право жизнь, что рушилась кругом. Сирень, гвоздики, нежные тюльпаны. Начало лета, жизнь вокруг кипит. Жива любовь, зарубцевались раны. Но этот день июня не забыт. Слезы счастья, красные гвоздики, благодарность внуков и детей, на медалях солнечные блики смелых героических людей. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и холод, и ужас, все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны, пусть яркое солнышко светит, мы дружно семьей быть должны. Мир и дружба всем нужны. Мир важней всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Там, где пушки не гремят, в небе солнце ярко светит. Нужен мир для всех ребят, нужен мир на всей планете. Слава нашим генералам и солдатам РДО, слава павшим и живым, от души спасибо им. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой, жизнь отдав на поле боя, за народ, за нас с тобой. С Днем Победы! За мир сражались наши деды, их подвиг помним мы всегда. Я поздравляю с Днем Победы, пусть гордости горит звезда. Весной приходит День Победы, и каждый раз мы ждем его. Все меньше с нами ветеранов, и горько всем нам от того. Мы рады жить под мирным небом. Спасибо тем, кто воевал. Так сохраним же это счастье. За нас ведь кто-то пострадал. От всей души я поздравляю, желаю мира и добра. Народа подвиг чтим всегда мы и не забудем никогда. Село прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и млад, кто познал войну и кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать.
Мать узнала сына в тот же миг, и пронесся материнский крик. «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сына я услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой. Встала мать прикрыть его с собой. Все боялась, вдруг он упадет. Но сквозь годы мчался сын вперед. Кадр сменился, сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. И опять в атаку он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сына я услышать мог. Дома все и чудилось кино. Все ждала. Вот-вот сейчас в окно посреди тревожной тишины постучится сын ее с войны. У меня был прапрадед. Он воевал на войне. Он был призван в армию в 41-м году 6 июля. Он воевал на Калининском фронте, затем на Западном, а в конце войны на территории Пруссии. Он вернулся с войны. Еще у меня был Карышев Дмитрий Иванович. Он готовил снайперов на войну с Японией. Еще у меня был прапрадедушка Федор. Он сбежал из плена. Еще прополугак Степана Антоновича. Он после войны был награжден орденом Красной Звезды. С праздником, с Днем Победы! В небе наш.